Я динозаврик! Давай к нам! Привет! Давай вместе прогоним курьезных монстров из твоего ротика! Мой ручки мылом, пока я произношу заклинание, которого боятся все микробы в мире! Ручки мыли, мылим ручки, пено выглядит как тучка, белая, пушистая, как мармелад душистая! Смой мыло водой! Чистые? Здорово! Сполосни ротик кипяченой водой, она у тебя в стаканчике! Бери щетку, намочи ее водой, а теперь открывай тюбик с пастой и выдавливай ее на щетку. Только не очень много, примерно с горошину. Давай с тобой широко улыбнемся и нанесем пасту на зубки круговыми движениями, вот так, чтобы пасты всем хватило. Больше всего кариозные монстры любят прятаться около десен и между зубами. Давай их прогоним. Итак, поехали! Первый уровень – выметающие движения. Ставим щеточку за щечку на правые верхние зубки и начинаем выметающие движения сверху вниз. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб. Перемещаем щетку на левые верхние зубки и продолжаем нести. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб. Теперь все то же самое изнутри. Начинаем справа. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб. Щетка на левой верхней зубке. Продолжаем нести. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб. Когда у тебя накопится много пены, ее надо сплюнуть, не глотать. Теперь все эти движения нужно повторить внизу. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб. Щетка на левой нижней зубке и продолжаем нести. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб. Теперь все то же самое повторим на нижних зубках изнутри. Начинаем справа. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб. Щетка на левой нижней зубке и продолжаем выметать. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб, макарикозуб. Динозубрикозуб, щекозуб. Ура! Первый уровень пройден! Второй уровень. Жевательные истории. Ставь щетку на жевательную поверхность нижних зубов вправо. Движениями вперед-назад прогоняем кариозных монстров. Мы жевали, зубки вязенькими стали. Теперь слева. Мы почистить их сумели, чтобы зубки не болели. Переставь щетку на верхней правой зубке. Мы почистим зубки сверху, тут микробов нет до смеха. Теперь с другой стороны. Гоним самых вредоносных, гадких монстров кариозных. Ура! Второй уровень позади! Третий уровень! Спиральный вихрь! Ставим щеточку за правую щечку на самый дальний зубик. По спиральке чистим зубки, вычищаем промежутки. Переставляем щеточку за левую щечку наверху. Мы туда-сюда пройдем, чистотищу наведем. А теперь то же самое повторяем внизу. Повести щеточку за правую щечку на самый дальний нижний зубик. По спиральке зубки чистим, будет каждый зубик чистым. Переставляем щеточку за левую щечку снизу. Чистим щеткой мы и пастой, вылетаем микроб зубастый. Молодец! Ура! Ты настоящий супергерой! Победитель кариозных монстров! Теперь не забудь прополоснуть ротик водой. Вот так! Давай-ка проверим, всех ли кариозных монстров мы победили. Возьми ватную палочку. Капни индикатором бактерий несколько капель. Теперь проведи палочкой по своим зубам. Хорошенько сполосни рот. Готово? Если между зубами остался налет,
Он окрасится в ярко-розовый цвет. В этих местах надо повторить движение из первого уровня. С каждым днем у тебя будет получаться все лучше и лучше. А если твои зубы белые и гладкие, значит, ты усвоил урок правильно. Молодец! Не забудь, что зубы надо чистить утром и вечером. До скорой встречи!